Проверяем лайфхаки-токи. Нам нужна тут аппликация. Можете ее сразу купить, потому что там есть секретка. Мы сейчас идем к ней. Все, играйся. Ага. Ее можно купить. Ну. Ой, вертолет у ребенка. Ага. Ищем вот такое вот. А вот насчет дерева я не знаю. Я знаю только вот тут. Грибочек надо. Оп, оп. И вот. Я это только что увидела, я сама не знаю, что там. Тут мишка. Ух ты. Я открыла. Я открыла и нашла алмаз. Это какой-то грампет. Фонарик тоже есть. Раз какой-то... А, это постелька. Это как... Это просто, да? Ну, это мне все равно понадобится. Я это все равно соберу. Тут еще есть секретные животные. И вот и берлога мишки, да? Чтобы сбросить, надо куда нажать? А, вот. Я просто могу открыть. Что с деревом, я не знаю. А, такая кнопочка, понятно. Потерялась такая собачка. Вай! Допустим, это будет дом какой-нибудь семьи. Ну, не знаю, семьи. Просто прикольно. Так, владелец этого дома, тут потерялся какой-то песик. Я его нашла. Вот видите. Нашла. Вот я его нашла, видите. Ух ты, золотая какашка. Пригодится. Да. Как я поняла, все это для животных. Ага. Теперь первое, второе, третье место. Ой, ой, прыг, что? Зайка прыг, зайка что? В общем, так, ребята, я сейчас хочу еще забрать эту. Ее можно забрать, блин, нельзя. Здесь машину, мороженое-делочную машину. Сука, бы избирала как-то создавать сами, потому что, смотрите, лампочки из обычного. Такую штуку можно взять в обычном. Такая раньше была в старой токе в обычном. Есть же секция с бассейном. Ну, короче, вот, мало, это то, что я нашла. Сейчас мы пойдем в другой парк. А еще, ребята, стоит купить вот эту локацию, потому что на ней очень много грампетов, которые уже сделаны. То есть это самая хорошая карта, это парк. Там еще енот нарисован, наверное, потому что на нем много грампетов. Извиняюсь за посторонний звук. Вот, смотрите, видите, тут вот такая девочка. Тут такая тачка для грампетов, как я поняла, да? Так. Вот, смотрите, вот тут кроватка. Тут домик. С едой, заметьте, с едой. Тут есть один грампет. Мы его уже забираем. Все эти домики можно использовать как домики для кукол. Так, там мы потом посмотрим все. Вот, видите, такой телевизор. Вы знаете, с этим телевизором можно собрать Советский Союз.
Тут собачка, это я не знаю, это не считается как робот. Такая машинка. Тут машинка мороженое. Видите, еще такое вот частичка есть. Здесь такой Xbox. И тут еще такая вот штука, видите? То есть вторая половинка. Вот, видите, еще грамм-под в холодильнике. Это тут к этому дереву. Я не помню, что там еще должно быть. Там еще сверху должно быть. Видите, кроватка. Осторожно, грампет, вот, видите. Видите, как бы. Вот, смотрите, тут у них такой воздушный шар. Не, я походу буду сыграть сериал этот СССР. Дети в СССР. Там банька, тут тренажерный зал. Видите, какое из дерева, из ящика. Вот грампет. Всех важных грампетов. Вот, если открыть, то тут будет такой грампет. Не знаю, это грампет или нет, как назовите его как-нибудь. Тебя, скорее всего, тебя сюда, чтобы не было видно, что там кресло. Видите, как бы там как бы еда. Тебя, чтобы ты не пел. Тут никого не было, да? Вот, к сожалению, холодильник мы с вами никак не достанем. Да, офис, видите, тут еще калькулятор. Мы его максимум можем открыть-закрыть. Так, его мы тоже протаскиваем в эту баньку. Идем дальше. Вот тут был грампет. Или это крысы, я не знаю, грампет это или крысы. Тут еще есть вот клубничку. Еще как-то можно создать. У него со стены намекается, да? Потому что у там. Вот. Тут вообще у них кормушка какая-то. То, что я забираю, кладу сюда. Блин, у них там прикольная штучка. Знаете, какой сериал лучше буду снимать? Бездомные. Ну, смотрите, там еще заставка вот этой вот выдры. Видите? Если вам там видно, вы, может быть, как-то на видео можно увеличать. Кроватку вашу надо с вами взять. Там секретка какая-то. Вот я помню, вот тут вот так. Вот. Только немного еды. Вот. Видите, какой тут этот? Прям такой джентльмен. Видите, я вспомнила. Это меня моя подруга Настя научила. Ой, я можно эту штуку забрать? Заберем. Я вам скажу, для чего она мне нужна. Вот, смотрите, тут запасы для зерна. Тут ростки с клубничкой. А, я не заметила. Вот еще можно. Там, кстати, я забрала еду, там были чипсы. Банка такая прикольная. Заберу ее. И сейчас весь мусор, кстати, вы если не знали, то вот еще. Эти пробы. Что за картина есть? Туалет. Эту робот тоже хочу забрать, потому что я все домики забираю. У меня за посторонний звук, это мой младший брат. Тут вот, видите, повар. Вот, видите, тут есть еще качельки такие. Ну, слушайте, она пищит как крыса. Может быть, это крыса, а не грампет, я не знаю. Ты что на меня залез? Бьют, таранят, лезут. Тут еще можете найти еду. Есть пожаренный сыр. Ну, как-то вот так. Сейчас мы заберем повар. Да. Вот эта дверь не открывается.
Да, ванной мыло. Оба, оба. Главный дом это вот это. Я его дам своим персонажам. Который главное. А тут посмотрите, тут такая есть горилка. И тут вторая часть. Я просто было ее лень искать. Вот, видите? Вот. Вот так и вот так вот там показано. В туалетом на бумагу на протирание поп. Ну, если тут нас здесь, кстати, в мусорных ящиках нет ничего. О, там по-другому есть. Там есть вот рыбка будет в бутылке. Я заберу эту рыбку в бутылке, потому что она красивая. Ну, может, там деньги. Зачем на помойке помойка? Тут вроде бы все, больше ничего не особенно, потому что нам не заглядывал. То я уже сама загнала. Зайти вот во главный дома. То, что нам надо забрать. Этот вот дом. С вот этим вот. Вот этим вот. Это он прям похож, прям как на дом. Прям дом. Этот прикольный, мы его тоже по-любому должны забрать. По-любому у нас еще вот это. А из этого всего мы с вами сыграем СССР, ребят. Я это пока что оставлю тут. Вот, смотрите, еще машинка у этих штук есть. Га-га, га-га. Тут еще есть кусты. О, бабки. Вот деньги украли. Извиняюсь за порчу клумбы. Мои персонажи. Вот мой персонаж. Вот мой персонаж. Это их детям мы дадим. Машинку тоже. Это вот вам. Это вот вам. Надо еще маминой подруги. Мамина подруга у нас тоже где-то в этом разделе. Мамину другу вот. А вот бабушке дадим машинку. Машинку мы с вами тогда кому дадим. Вот, кстати, дочка. Это сериал будет «Нелюбимая дочка». Они находятся сейчас у папы на корабле. Ой, дяди на корабле. И там, ну, так, ту машину взять типа нельзя, но вот будет на шапке вот эти теточки. Дети, вот все, кто держит детей. Вот, кстати, его сестра. Это другого. Да я другого ребенка подсунуть. Потому что он тусуется у дяди. Дядя в руке на плоту. И это он, кстати, отдает. Что у него? Это их не друг. Ой, какому дядьке? Ты что, вообще офигел? Скажи, тебя никто не уважает тут. Скажи, а все наглые. Так. Выходим отсюда с этой локации. Ну и всем пока. Сейчас я быстро это выложу и будем с вами снимать «Тока Бока. Нелюбимая дочь». Но она стала любимой после одного случая. Все верну назад, и я им строю заново дом. Кстати. Может быть, сам, чтобы сразу видеть, там чудик еще в дереве. Стоп. Ходим обратно, потому что там как бы даже подсказка есть. Если это рофл, то я ему говорю, не верься этим рофлером. Я хочу грампэт там, где делают костюмы. Там... нет, это, походу, это вот подсказка, которая была. Там, где лежит одежда, там, где бабушка шьет. И еще есть, ну,
Дальше я вам не буду говорить, потому что я всех не помню. Да я не знаю, как это назвать. Вот видите, там типа грампэд вылазит. Теперь, наверное, то, что надо на деревья нажать. Короче, в путь. Сейчас покажу свой дом для начала. Второй этаж. Сейчас. Ребят, походу ролик и так подходил к концу. Вот. Места уже нету. Вот это комната любимой дочки. А комната у нелюбимой дочки нет. Я сейчас покажу, где она вообще по логике. Там, кстати, коробка почему-то стоит в гостиной. Это с ее вещами. Я ей хотя бы вещи покупаю. Не прям не нелюбимая дочка. У нее вообще есть место наказания на улице. Передвижная кроватка. Вот это вот. Ну, тут теперь жаба. Это я мама купила на вырос, потому что я не как раз, такие не как раз. Вот, короче, ребята, всем пока. Надеюсь, вам было интересно смотреть это видео. Еще у меня есть такой стильник. Надеюсь, вам понравилось смотреть это видео. Тут пустая комната, как раз таки, куда, возможно, кто-то переедет. А, точно. Они потом поменяются местами. Та дочка, которая была не любимой будет также так нормально, еще ее будут любить не как ту, а ту будет самой любимой. То есть, как бы, обмен. Короче, ребята, всем покусик, ребятусик. Надо будет сделать еще что-нибудь на кухне, как по мне. А вам так тоже, наверное, кажется. Всем пока!